Всем привет! Сегодня у нас замечательная задачка из США. Дан треугольник с углом 45 градусов, высота делит противолежащую сторону на отрезке длины 3,2, и нужно найти площадь этого треугольника. Можете делать стоп и пытаться решить эту задачу, а я дам буквы А, Б, С, Д, H, и все, и скажу, что площадь треугольника АБЦ нужно найти. Но мы покажем два решения, поскольку задача олимпиадная, то ее так очень быстро за 2 минутки не решишь, поэтому придется набраться немножко терпения, но всем все будет ясно, это точно. Первое решение будет на уровне старших классов при помощи тригонометрии 10-11 класса. Я буду использовать тангенс разности двух аргументов. Вот здесь записана формулка у меня тангенса разности двух аргументов. Кто ее забыл, я ее напоминаю. Значит, я напишу, что это метод 1 или способ 1, метод 1, 10 и 11 классы, в 10 классе проходят эти формулы. И тангенс разности двух аргументов равен разности тангенсов, деленной на единицу плюс их произведение. Запоминается очень легко, мощная довольно формула. Итак, обозначу вот этот уголок альфа, тогда вот этот угол будет 45 минус альфа. Правильно? Правильно. А h, весь этот отрезок AH, эту высоту я обозначу буквой X. Тогда из двух прямоугольных треугольничков, вот этого и вот этого, я получу, что тангенс альфа, это из треугольника ABH, это отношение противолежащего катета к прилежащему, 3 деленное на x. А из треугольника AHC тангенс – это отношение HC к AH, то есть 2 к x. Значит, тангенс 45 градусов минус альфа, это будет 2 делить на x. Проверьте, все верно? Все верно. Ну а теперь тангенс 45 градусов минус альфа я попытаюсь преобразовать при помощи нашей формулы 1. У меня получится разность тангенсов, тангенс 45 минус тангенс альфа, делить на единицу плюс их произведение, тангенс 45, тангенс альфа. Ну, тангенс 45 – это табличное значение, единичка, получаем единица минус тангенс альфа, делить на единица плюс тангенс альфа. Ну, теперь, наверное, есть смысл заменить тангенс альфа на 3 деленное на x, правильно? И снизу тангенс альфа я заменю на 3 деленное на x. Я получаю единица минус 3 деленное на x делить на единица плюс 3 деленное на x. Таким образом, у меня получается, с одной стороны, тангенс 45 градусов минус альфа – это 2 деленное на x, с другой стороны, это вот это дробь, это выражение. Тогда мы получаем уравнение. Я запишу его сверху, вот здесь, вторым действием, и скажу, что 2 деленное на x равно единица минус 3 деленное на x, деленное на единица плюс 3 деленное на x. Решать можно кто как умеет. Я, например, сделаю замену. Единицу на x обозначу за y. Тогда получится 2 деленное на x, это 2 умножить на единицу деленное на x, то есть 2y равно единица минус, здесь аналогично 3y, единица плюс 3y. Что получается? 2y плюс 6y в квадрате равно единице минус 3y, либо 6y в квадрате плюс 5y минус единица равно нулю. Решать можно дискриминантом, но я вижу, что один корень – это минус единица. Если привести это уравнение, получим свободный член будет равен минус 1/6. А произведение корней равно свободному члену. Значит, второй корень неизбежно 1/6, все, задача решена. Посмотрите, y равен 1/6. Тогда вот здесь можно записать, что единица на x равно 1/6, откуда следует, что x равен 6, а отсюда следует, что площадь нашего треугольника ABC – это половина произведения, основания какого? BC на высоту AH. Это будет 1/2. Здесь будет 3 плюс 2 умноженное на 6, сокращение, единичка, троечка, и ответ будет самый шикарный. 15. Верно? Верно. Все. Замечательный ответ. Запишу ответ 15, задачка решена. Но это тригонометрия, это старшие классы, задача для 9. Как же решать 9 классом?
Ну, давайте посмотрим, как решать можно 9 классом. Я чуть-чуть уменьшу чертеж. Вот так. И скажу, идея следующая. Это будет 9 класс. 9 класс, метод 2. Метод 2. 9 класс. Я опишу квадратик около этого треугольника. Есть много задач, связанных с треугольником с углом 45 градусов, которые вписаны в квадрат. Как я это сделаю? Вот этот уголок у меня пусть альфа будет, а вот этот бета. Вот я удвою угол альфа, построю А, Б1 какой-то луч под углом альфа и А, С1 под углом бета. И дострою там до прямоугольных треугольничков. Так у меня и получится квадрат. Я уже его построил, поэтому я сейчас вам его быстренько набросаю. Вот так. Согласитесь, красиво получилось. Итак, что я сделал? Я вот построил прямоугольный треугольничек АС1Б по гипотенузе и вот этому острому углу альфа. И снизу построил С1С по гипотенузе АС и вот этому уголку бета. Учитывая, что у нас угол С1А, почему тут С1? Я хотел Б1, прошу прощения, Б1. Получается С1А, Б1, а Б1 будет равен 2 альфа плюс 2 бета, я получу, что это угол 90 градусов. Ну, то есть, действительно, получается, это угол 90 градусов. Обозначив нашу высоту х, я получу, что АБ1 тоже х, и АС1 тоже х. Повторюсь, из равенства прямоугольных треугольников вот этого и вот этого, а также вот этого и вот этого. Прямоугольные треугольнички равны по гипотенузе острому углу. А раз равны эти прямоугольные треугольнички, то равны и катеты. Вот этот катет равен вот этому, равен 3. А вот этот катет равен вот этому и равен 2. Ну, все, собственно говоря. Отмечу, что сторона квадрата, пусть это будет буква D, x. Вот эта сторона тоже будет x. Запишу, что B1, D, C1 это квадрат. Это квадрат. Здесь прямой уголок. И тогда мне есть смысл рассмотреть вот этот прямоугольный треугольничек. Я думаю, все понимают, чему там равны его катеты. Вот, вот этот катет у меня будет x минус 3. А вот этот катет у меня будет зеленый, x минус 2. Ну все. У нас получается x минус 3. Вот этот катет x минус 2. И можно применять теорему Пифагора. У нас к треугольнику BDC применять теорему Пифагора. X минус 3 в квадрате плюс x минус 2 в квадрате равно 5 в квадрате. Это очень быстро. Минус 6 плюс 9 плюс x в квадрате минус 4x плюс 4 равно 25. 2х в квадрате минус 10х минус 12 равно нулю, откуда х в квадрате минус 5х минус 6 равно нулю. И что получается по теореме Виета? У нас корни минус 1 и 6. Интересует положительный корень 6. Х равен 6, как и в предыдущем методе. Х равно 6. Ну, тогда площадь треугольника ABC по-прежнему равна произведению половины основания BC, то есть пятерки на высоту АА с шестерки 15. Задачка решена вторым способом и 9 классом. Конечно, додуматься непросто, но те, кто вот смотрит наш канал, могут вспомнить, что мы около 5 задач с таким квадратом и треугольником 45 градусов, вписанным в этот квадрат, рассматривали. А я благодарю нашу зрительницу Ольгу Лисицыну, которая прислала эту задачу. Жду ваших решений. Пока, до новых встреч. С вами был Валерий Казаков.